Всем привет. Это наш влог, я уже в лагерь, а Польчик Шер меня провожает. Что скажешь? Я скажу то, что это очень печально, то, что 8 дней я буду без нее. Но я тоже почему 8? Я потому что через 8 дней я уезжаю. В метро. Да. Мы с тобой прощаемся? Ну, нет, еще. Всем привет. Это Алиса. Мы, короче, стоим, ждем поезд. Это пипец. Мне очень жарко, кстати. Ой. Дождь, это вообще... Просто ждем поезд, день первый. Алиса потеряла посадочный талон. Я не знаю. Есть это читание вагон. Тогда всем привет. Это Викуля. Всем привет. Соня. Это мой влог. Я Полина. Это важно. Иван. А сейчас пожалуйста. Все, что ты хочешь. Тебя никто не спасет. Супер. Балашова меня спасет. Вы еще не раз пожелаете. Пожелаете. Мы в каком-то лесу, у нас ничего не будет. Очень печально, досадно, но ладно. Мне не нравится. Ничего. Полинка. Почему ты оранж? Я? Да. Я Редан, у меня в чемодане штанишки есть. Пока Сони нет, я веду ее блог. А вот Соня поднимается. Всем привет. Мяу. Это кто? Это Влад. Ой, это Влад? Ну а ты потом это не сможешь, кстати. Она смывает. Она Не надо. Я аккуратно. Обещаю. Не можете. Это неправильно. Это не смывается. Нет, это уже не. Вы мне вместе, я вам не вместе. Она дорогая. Тогда я себе оставлю. Сейчас тебя сделаем. Ага, он убежит в туалет. Снялся в интерьере. Я похож на скинхеда? Эйфория. Я Сигма. Гокли в поезде. Болит, я упал. Hello. Hi. Hello. Hi. Ты англичан? Yes, I'm Скажи from на- English. Всем привет, девчонки. Это мои девчонки. Это та девчонка. И вот там девчонка. Наша любимая девчонка. Это Ванюса. Она по 2007. Она так смешно летает просто. Обоссышься от смеха. Брат, ну ты даешь, конечно. Ты была мальчиком, с кем бы из нас не встречалась. Я бы девочка с косичкой. Все понятно, пока. А ты? С тобой. В общем, завтра мы уже приезжаем в лагерь. Я трогаю. Такие, да, а потом такие, давай. Ребята, я любимая. Очень жарко. Настя, Там одна русалочка. Манера крутит мир, дабл-капи мои заны, а другой держу свой бинг. Я, погоди, I'm sorry, Я тоже не знаю. вся на чили расслаблена, Всем привет. Мы через несколько часов уходим. Если что, это Полина. что,
не вернусь назад. Мегаполис душит, что-то точно, улечу под утро. Позже, все же, почему? Кайфует вообще. Они уже собрались. Питер, Аврора, увидимся, бэйби. Она кайфует. Руки строчкам, мегаполис душит, что-то точно, улечу под утро. Позже, все же, почему-то опять она заставляет возвращаться меня. Анапа, Анапа. Анапа 2007! Блин, да не грустненько. Такси, хочу прижаться к тебе быстрее, такси. Хочу увидеть яркий блеск твоих глаз. Полы и море прямо в постели.